Мы снова на площадке Липовая роща. В прошлый раз здесь активно рубили деревья. Здесь их уже вывозят. А дальше по направлению от тупиков в сторону самой станции уже устанавливают ограждение площадки, кладут плиты ПАК. Здесь территория пока открытая, можно все так наблюдать. Мне показалось, там стоит трейлер Мосметрострой с юбилейной цифрой 90 на дверце. Работники, по-моему, в форме ММС. Вон там ближе к МКАДу уже забор стоит. Вот здесь плиты лежат. Да, и здесь также забор ставят с этой стороны. Вот прямо около детской площадки. Вот он заборчик. Так, наверное, тоже к метро относится. Вот видим, какая здесь жилая застройка. Огроменные дома. Вот эти уже заселены. Вон туда дальше еще строят. Вот здесь можно чуть поближе подойти. Справа забор. Тут, наверное, будет угол площадки. А вон впереди плиты ПАК кладут. Забор тоже стоит со стороны МКАДа. В общем,
Работа пошла. На станции Липовая Роща. Рублево-Архангельской линии.